меня такая непростая роль говорить про поэта, о котором уже все сказано. Поэтому я не буду называть имени, могу сказать, что это глыба, заслуживающая в истории достойного, почетного места, имеет за душой большое сердце, которое лично меня привлекает с позиции, наверное, лирики. Поцелуи, рукли, губли, дрожи тела близких мне, красный цвет моих республик тоже должен ламенеть. Ты одна мне, ростом вровень, стань же рядом с бровью брови, дай про этот важный вечер рассказать по-человечье. 5 часов, и с этих пор стих людей дремучий бор, вымер город заселенный, слышу лишь свисточный стон поездов до Барселоны. В черном небе молний, поступь, гром, ругней в небесной драме не гроза, а это просто ревность двигает горами. Глупых слов не верь сырью, не пугайся этой тряски. Я взнуздаю, я смирю чувства отпрысков дворянских. Ревность, жены, слезы, ну их! Вспухнут веки в пору вию, я не сам, а я ревную за советскую Россию. Видишь, на плечах заплаты их чахотка лежит вздохом. Что же, мы не виноваты, 100 миллионам было плохо. Мы теперь к таким нежны, спортом выпрямишь немногих. Вы и нам в Москве нужны, не хватает длинноногих. Ни тебе снега и фтив, шедших этими ногами. Здесь на ласки выдать их в ужины с нефтяниками. Ты не думай, щурясь просто из-под выпрямленных дуб. Иди сюда, иди на перекресток моих больших и неуклюжих рук. Не хочешь? Оставайся и зимуй, и это оскорбление на общий счет ниже. Я все равно тебя когда-нибудь возьму одну или вдвоем с Парижем. Дым табачный, воздух выл. Комната, голова в крученыховском аде. Вспомни, за этим окном впервые руки твои иступленный гладил. Сегодня сидишь вот сердце в железе, день еще выгонишь, может быть, из ругав мутный передний долго не влезет, сломанная дрожью, рука в рукав выбегу, тело в улицу брошу я, дикий я безумец, отчаянием и сейчас не надо этого, дорогая, хорошая, дай простимся сейчас. Все равно, любовь моя, тяжкая гиря ведь висит на тебе, куда ни бежала. Дай хоть последним крике выявить горечь обиженных жалоб. Вот если быка трудом уморит, он уйдет, разляжется в холодные воды. Кроме любви твоей мне нету моря. А у любви твоей и плачем не вымолишь отдых. Захочет покоя уставший слон царственный, ляжет в обожаренном песке. Кроме любви твоей мне нету солнца, а я не знаю, где ты и с кем.
Эх, если бы так, поэта измучила, он любимую бы на деньги и славу выменила. Мне ни один не радостен звон, кроме звона твоего любимого имени. И в пролет не брошусь я, и не выпью яда, и курок над виском не смогу нажать надо мною, кроме твоего взгляда, не властно лезвие ни одного ножа. Завтра забудешь, что тебя короновал, что душу цветущую любовью выжег, и суетных дней взметенный карнавал растреплет страницы моих книжек. Слов моих сухие листья ли заставят остановиться, жадно дыша, дай хоть последней нежностью выстелить твой уходящий шаг. Спасибо.